Почему не проходит сухой кашель? Это может быть очень огромное количество причин. Смотри мой плейлист «Почему не проходит сухой кашель», но довольно частой причиной может быть кашлевая форма бронхиальной астмы. Для того, чтобы развилась кашлевая форма бронхиальной астмы, необходимо аллерген, шерсть, пыль, пыльца растений, химикаты какого-то вредного производства, духи, ароматы какие-то. Второе – это гиперреактивность наших дыхательных путей. На гиперреактивность влияет несколько факторов. Это генетическая предрасположенность, то есть если там у вас в роду встречалась бронхиальная астма, то вы можете также более сильно отвечать на какие-то аллергены. Но также в патогенезе бронхиальной астмы имеется и психосоматический компонент, то есть невыраженные эмоции, тревога, невыраженный гнев, он также может проявляться гиперактивностью дыхательных путей, приступами кашля и удушья. Многие знают, что такое панические атаки, которые проявляются приступами одышки и удушья, и понимают, как может затрудненное дыхание быть связано с психикой. Потому что, когда мы сталкиваемся с очень сильной эмоцией, невыраженным гневом, обидой, тревогой, страхом, наш организм, он же эволюционно, он как бы привык реагировать на какой-то раздражитель, хочет спастись, то есть убежать. А для того, чтобы убежать, он избыточно выбрасывает катехоламины, учащает наше дыхание. То есть мы можем начать задыхаться, потому что стресс очень сильный, но мы не убегаем. Мы не убегаем от хищника, нет ситуации, еще чего-то. Ну, как бы в природе, в дикой это хищник, а тут может быть все что угодно, любая какая-то психотравмирующая ситуация. Но чаще всего к гиперактивности дыхательных путей склонны люди с повышенной тревожностью, депрессивностью, астеничной, довольно слабой нервной системой, которая избыточно реагирует на небольшие раздражители, либо подавленным гневом и агрессией. На самом деле повышенная тревожность может быть как минусом, так и плюсом, потому что, например, вот бронхиальной астмой страдали такие известные композиторы и писатели, как Антонио Вивальди или Константин Паустовский. Потому что вот эта вот повышенная чувствительность к любым раздражителям, что физическим, что психическим, с одной стороны, да, она дает повышенный риск различных заболеваний, но с другой стороны, эта повышенная чувствительность также помогает нам более тонко реагировать и улавливать более тонкие звуки, гармонию звуков, либо красоту и вообще красоту окружающего мира, это может выражаться в творчестве. То есть не всегда это и плохо, просто надо понимать, что если у вас нервная система гиперреактивная, вы склонны к тревожности, то это также может быть связано с ухудшением течения бронхиальной астмы.